Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Весы. Второй прогноз. Сентябрь. Знаки судьбы. Давайте узнаем, какие же знаки судьбы нам раскроют карты на сентябрь. И мы достанем три основные карты, как три знака судьбы. Но я вижу сентябрь месяц в добрых энергиях. И нам способствуют как событиям, пусть они будут достаточно сложными, я это допускаю. И может сентябрь месяц сопровождаться такой информацией, от которой мы, может быть, и в ступор придем, или как на время, знаете, так немножко можем опешить. Что-то мы предполагали одно, тут на тебе будет другое, это такое возможно. Но в целом складывают для нас, или складывается какая-то уран все-таки в близнецах. Меняет как и специфику мира, специфику обстановки нас окружающей, так и нас самих. И мы настроены на договоренности. И мир где-то тоже стремится, опять же, к миру. Я, по крайней мере, вижу так. И в целом, значит, вот эти добрые позитивные энергии мы можем сложить в какой-то более красивый, счастливый для нас самих узор. В конечном итоге больше порядка и организации в нашей жизни внести. И понимать, куда же мы идем, что мы будем продолжать, а что уже нет смысла, может быть и так. И этому способствуют два планетарных транзита. Солнце в Деве до 22 сентября, и это критическое мышление. И Марс в Весах, в вашем знаке, мои дорогие. И Марс – это у нас планета активности, жизненной энергии, силы, напора. Но в вашем знаке это вот эта сила направлена на дипломатию. Поэтому я оптимист и вас приглашаю быть со мной в тех же энергиях. Три карты, три знака судьбы. Первый знак – сфера жизни, может быть, да, или, может быть, и персону нам какую-то тут расскажут. И третий знак судьбы, как ключевые три события, может быть. Первое, с чем это связано – любовь, личная жизнь, ваша семья, ваши близкие, ваши дети. Тут любящий человек, карта альтруиста, но это еще и чувствительный человек. И карта иногда говорит об ожидании или о каком-то, знаете, тотальном доверии. Мы можем и замечтаться, кстати. Может быть, это предыдущий, кстати, период. Где-то был в таких энергиях, когда вы, ну, так это согласились с ролью жертвы. Вот я такое могу предположить. Давайте посмотрим, что это значит, с чем это связано. Но я надеюсь, что это для единиц, а для большинства это будут именно вопросы любви, личной жизни, ближайших, может быть, родственников, окружения. Так что это значит, с чем это связано? Ну вот смотрите, вы как делаете в будущее первые шаги. Да, по девятке жезлов мы должны себя сохранять. Но вы знаете, это когда мы накопили уже определенное количество сил, когда нам буквально вот как ангел за плечами стоит. И это у нас колода ангелов-хранителей, как будто у Бога вот все готово. Есть такая фраза, и вот что-то подобное карта олицетворяет. Время пришло, мои дорогие. Когда вы себе скажете «пора» в каком-то деле, вполне вероятно, это будет больше казаться, смотрите, нам показаны жезлы. Один жезл – на всякий случай девушка берет с собой, и она, кстати, довольна, счастлива. Она, по крайней мере, довольна тем, что складывается. А те жезлы, которые когда-то, может быть, она воткнула как забор, которые ее, может быть, охраняли, теперь они как окружены розами, мои дорогие, прорастают эти розы. Что-то, как волшебный сад вами создается. И поэтому по этой карте, это пусть мы делаем какие-то, ну, первые шаги, осторожные такие. Или я часто говорю, искусство мелких шагов. Сделали шаг, отдышись, осмотрись, что происходит, все подмечай. Где-то анализируй, и себя учись сохранять, и с другой стороны все-таки идти вперед. Но это карта великой мощи, великой силы. Помните, у вас ресурсный период. Что это еще означает? Вот смотрите, две жезловые карты. А по рыцарю жезлов мы всегда должны быть готовы к неожиданностям, к тому, что мы услышим, к тому, что мы увидим, или к тому, что мир, обстоятельства перестраиваются. Для вас будет очень важно. Вот где-то перекликается с девяткой. Верить в самого себя. Если ты действительно веришь в самого себя, в свою мечту, в свое намерение,
Да, вам придется где-то сталкиваться, может быть, и с новыми людьми, с новыми обстоятельствами. Но если вы готовы идти вперед, если вы готовы не зависать в какой-то паузе или в каком-то ожидании, мои дорогие, для вас это будет очень важно. Потому что если мы сами тут по рыцарю жезлов всегда идут возможности. Но эти возможности, они к нам приходят не совсем так, как мы ожидали. Но если мы идем в ногу со временем, откликаемся, может быть, легкие на подъем. Вот легкость на подъем для вас, что значит? Это какие-то добрые эмоции, какие-то возможности. И значит, может быть, придется отложить рутинную работу в какой-то из дней сентября, а у вас будет возможность переключиться на решение какого-то иного вопроса. Может быть, это инстанция, когда вот нужно именно сейчас собраться, куда-то отправиться, подготовить документы, провести согласование, заключить какие-то соглашения, контракты или оформить важный документ. И мы не можем это отложить на потом, иначе мы будем сидеть и ждать и упустим эту возможность. А давайте посмотрим, к чему это все идет. И еще раз нам о настойчивости. Инструкция деталей. Вот прямо так прописано на карте. Более того, даже еще и концентрация. Да, это отчасти карта рутины, но она говорит, ты продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Одна из лучших карт в колоде на работу и на деньги. Значит, тут как раз может быть какая-то реструктуризация, к примеру, по месту вашей работы. И, может быть, это, понятно, не вы инициируете, но для вас, мои дорогие весы. Это есть, опять же, возможность. Может быть, это и для кого-то будет как минус, а для вас это будет плюс. Возможно, и вам придется некоторую работу над ошибками провести и научить себя более так лояльно, по-доброму к своей собственной душе относиться. Почему? Потому что здесь выздоровление, тройка мечей. Посмотрите, не во всех картах у нас изображены ангелы. И вот где их нет, это все в вашей власти. А вот здесь нам показано. Вот здесь тоже вы по королеве воды, да, я говорила, ожидания. Тут только вы будете делать какой-то выбор. Здесь нам как будто ангел в помощь. А здесь утешают аж два ангела, мои дорогие весы. И эта карта выздоровления говорит, что да, ты столкнулся с периодом ограничений, с какой-то грустью, может быть, эмоциональным выгоранием, с какими-то сложностями, потерями, мои дорогие, то вот теперь идет речь о прощении. Прости, может быть, и кого-то, прости и себя за эти ошибки. Как только это происходит, мы выздоравливаем, мы отпускаем прошлое, мы не пытаемся заново что-то переделать, мы допускаем, что и мы люди. Ну, подумаешь, 100 раз ошиблись, ну, еще 150 раз, я всегда говорю, ошибемся. Опять же, мы люди, нам это свойственно. Искусство жизни в том, что даже если мы ошибаемся, то мы все равно поднимаемся и идем дальше. И не пытаемся, вот знаете, как сделать что-то, может быть, по-своему. Или сидим, горюем там до бесконечности, поставив собственную жизнь на какую-то безвременную паузу. Нет, мы выздоравливаем, когда мы прощаем себя, прощаем других. Что это, к чему это все идет? Ну вот правда, вы столкнулись с какими-то манипуляциями. По семерке мечей нам показана ситуация. Смотрите, тут у кого-то будут вопросы такие сложные по части личной жизни. Может быть, был у вас такой союз, был такой партнер, может быть, есть и сейчас. Здесь, возможно, какая-то история личной жизни совсем непростая. Может быть, есть и дети, есть еще как период жизни какой-то, который вам вы вместе, может быть, доводилось пройти. А у кого-то это было просто связано с другом. Может быть, и недолгое знакомство. Или недолгие какие-то контакты по работе. Но все же были какие-то манипуляции. Когда на вас это оказывало влияние. Вы либо кого-то долго ждали, или вы на кого-то надеялись, или вы сами где-то подзастряли, нужно было, какую-то данность принять, а вы думали, что человек вернется, или какая-то, знаете как, добрая энергия в мою жизнь вернется, и вот у меня все решатся вопросы. Так не бывает, будем реалистами. И вот нам показана девочка, которая так вот одиноко свернулась калачиком на скамейке, но она воин, хоть и маленькая. Меч наготове, да, это символ воина, хоть он и спит, а меч рядом.
И мальчик, который подкрадывается так незаметно. Вот что интересно, он даже подкрадывается незаметно со спины, и не тогда, когда девочка бодрствует, а когда она спит. Боится, давайте прямо скажем. И почему-то в корзинке девочки 2 яблока, а у мальчика целых 5. И пытается, пока девочка спит, видимо, поделить яблоки. Нам не говорят, как он поделит. Либо у девочки будет 3, либо будет 4, а может быть, он и все отдаст. И мы, кстати, с вами можем быть с разных позиций. Как и с позиции девочки, так и с позиции мальчика. Вот к чему все идет. Вот я вижу, что у вас может быть с кем-то примирение. Вы можете найти с кем-то общий язык, несмотря на то, что прежде была какая-то очень болезненная ситуация, и именно по взаимоотношениям. Может быть, это касалось личной жизни, может быть, это касалось и работы. Почему я говорю о примирении? Потому что все же мы можем что-то передумать, как будто переиграть, что-то продолжить, понимаете, в продолжении каком-то могут быть прежние истории. Почему ангел как будто благословляет на то, чтобы двое нашли взаимопонимание. Но, повторюсь, это и у кого-то на более глобальном уровне, чем личная жизнь. А что же в конечном итоге? Да, мои дорогие. Мне хотелось достать заключительную карту. Все ли верно то, что я сказала, правда, чтобы, ну, как подтверждение, потому что все-таки продолжение или примирение следует. Праздник после победы, правда? Перспективы. Перспективы какие-то перед вами открываются. Может быть, это такая сложная ситуация, когда вы не хотели какого-то человека видеть, или, может быть, хотели, но словно закрытое пространство, нет, не получалось у нас что-то осуществить, или человек от нас закрывался какое-то время, в какую-то глухую несознанку ушел, или словно весь мир перед нами закрывается, и мы никак не можем из замкнутого, опять же, пространства выйти. Но теперь-то мы выходим, мои дорогие. Будьте готовы к неожиданностям, потому что вы выходите каким-то альтернативным способом. Вот я такое могу допустить. Может быть, и сам человек, или ну вот, или пусть это работа, или личная жизнь, друг какой-то, сам пытается с вами, как, ну, первые робкие шаги делает. Но тогда я бы не сказала, что отталкивать надо. Работать тогда надо над отношениями. Но и все-таки прощение, оно присутствует. Но для вас, как и победа. Праздник, вот он конкретно прописан. Давайте посмотрим. Второй знак судьбы. Ну вот всегда, знаете, такой своеобразный дисбаланс по пятерке земли или пятерка пентаклей. Недостаток, любая пятерка нам о нем рассказывает. Недостаток во взаимопонимании, недостаток в деньгах, то есть нерешенные вопросы по финансам, нерешенные вопросы именно в плане контактов. Неправильно поняли, неправильно представляли друг друга, ну до бесконечности. Тут именно манканца прописано, недостаток, мои дорогие. И какие-то связаны с этим, знаете, как волнение, может быть, треволнение. Но нам как будто ангел открывает двери и помогает. Есть и помощь. Это когда и мы, может быть, приходим кому-то на помощь, но и нам на помощь приходит для того, чтобы разрешить сложную ситуацию. Буквально сам ангел. Что это значит? Ну вот как пятерка недостаток, а по семерке это какая-то путаница, неразбериха извне. Практически всегда воздействие извне нам показывают семерки. Это вот что-то идет внешнее. Здесь человек нам вооружился, одним жезлом показан, уже готов обороняться, да, 6 жезлов, уже буквально пытаются достать нашего героя, поднесу поближе. И явно он тут куда-то в попыхах собирался уже не просто обороняться, а уже и защищаться, ну, может, так это и взмахнуть этим жезлом, приготовился, но это все что-то наспех. Он, может быть, и вовлечен в чью-то чужую игру, потому что это, ну, он считает правильным в этом участвовать или считал раньше. А может быть, это его, как знаете, как разбудило что-то, и он так на ходу одеваясь, именно на ходу одеваясь, то есть куда-то так вот быстро мы во что-то можем быть вовлечены. Обратите внимание, почему я ближе поднесла. Как будто в попыхах разную обувь человек одел. Вот так бывает, когда нас что-то застает врасплох.
И вот эти 6 жезлов действительно может быть как 6 задач, или 6 людей, или 6 событий, информации пытаются именно на нас воздействовать, чтобы мы включились в какой-то процесс. Ну, а нам нужно осмотреться и сказать, а вот я вообще зачем сюда пришел? В каком я сам состоянии? Ну, буквально, что я на ноги надел? Вам куда-то не надо торопиться. По 7 жезлов мы сохраняем себя сами. Какая-то может быть многозадачность. Кстати, информация, как избивчивая, как и искаженная, какие-то фейки. Тут, как все средства хороши, вас пытаются к чему-то склонить. Поэтому будьте магами и волшебниками. Что это означает? Вы можете сами столкнуться с каким-то лидером. Но именно лидер, идейный лидер, вдохновитель. Вот вдохновлять он может. Но сказать, что кто-то за вас будет действовать, делать – нет. Здесь может больше быть такой человек или персона, как командир, который отдает какие-то указания, и он все равно будет отдавать те указания, которые либо он желает осуществить, или те, которые он хотел бы видеть, или как он себе, ну, может быть, даже в хороших намерениях, он себе искренне представляет. Но делать-то придется вам самим. Разбирать какую-то кучу вам придется самим, мои дорогие весы. И вот правда, какая-то задумка, дело, тут не просто многозадачность, а тут это может быть еще и вовлечены какие-то знаковые персоны, ключевые персоны, люди, которые обладают властью или обладают какой-то сферой, зоной влияния, да, когда имеют в своих руках ресурсы, длинные руки, мы говорим, все-таки иногда это проходит. Или, знаете, когда нас могут на что-то агитировать. Такие люди очень притягательны, мои дорогие. Нам хочется внимать, слушать, дружить, контактировать, вместе как-то сотрудничать, взаимодействовать. Но нет, нам говорят, отдели зерна от плевел. Для начала остановись, вот как эту обувь. Проверь, что ты на ноги на свои буквально надел или нацепил, когда ты куда-то рванул, устремился. И пусть ты уже сделал даже первый шаг. А вот теперь остановись и осмотрись. Для тебя это будет что? Это не будет какой-то недостаток во взаимопонимании, или тебя как-то эта ситуация обесточит. Давайте посмотрим, и к чему это все идет. Ну, вы в каком-то своем направлении будете идти. Вы знаете, слушайте сами себя. Включите змеиный режим. Я почему-то за последние видео многим такое говорю, причем на разных каналах делаю видео. Видимо, такой период конца августа и где-то сентября, может быть, мои дорогие, до конца года. Хозяйка года змея. И помним, я еще в 2024 начинала говорить о том, что задача 2025 года, наша задача адаптироваться к какому-то новому мировосприятию и организовать свою жизнь по-новому. Выживает, как сказал Чарльз Дарвин, не самый сильнейший, а тот, кто умеет приспособиться. Культурно выражаясь, это адаптироваться звучит. Вот вам, видимо, с одной стороны нужно и адаптироваться, но и тем не менее себя не растерять по дороге. Все-таки одно какое-то направление вы должны выработать. Для вас это будет означать как и аналитика, так и, может быть, и вам придется быть хитрее. Змеиный режим. Как известно, змея наблюдает. Она змея наблюдательна, и она неспешна. Она анализирует, делает выводы, и только потом, мы знаем также, бросок змеи молниеносен. Вот вы должны себе сказать, когда пора. Вот есть какой-то пункт в вашей жизни в течение сентября, когда вы должны себе сказать «пора» и не промедлить ни минуты. Вот это что-то подобное. Вопросы сразу можете решить. Или один пусть вопрос, но он такой фундаментальный, когда и какую-то путаницу убирает, но и одновременно по части финансовых каких-то тем, вопросов или жилищных, так тоже бывает. Он будет как-то решать. Ну, ваш интерес в конечном итоге будет где-то в этих сферах жизни. Король Пентаклей нам приходит. И это тот человек, который готов брать ответственность за любимого человека. Иногда по этой карте проходят супруги. И мы по полу карту не рассматриваем, может, у кого-то супруг, а у кого-то и супруга. Но это, знаете, это надежные люди. Это те, которые, ну, знаете, очень
рационально и одновременно не бездушно, вот так вот жестко где-то, с позиции меркантильности только, а нет, которые готовы сопереживать именно в этой колоде карт. Это те, которые и добры сами по себе. Это не наделанная доброта, как мы говорим, добренький, да, тот, который кажется. Нет, это надежные люди проходят. Вот у вас в сторону надежных людей, может быть, вы будете менять свой социум. Может быть, вы многое передумаете, пересмотрите. Но для вас в конечном-то итоге к чему все идет? От недопонимания, мои дорогие, или от какого-то финансового минуса. Вы идете в сторону более надежных людей, ну и изобилия, процветания, по сути дела, достатка, благополучия. Давайте посмотрим, может быть, это у кого-то связано именно с вашей личной историей. Посмотрите. Вот такой ваш путь мага. Я так вижу, вам необходимо стать магами и волшебниками. Это и в ваших руках много ресурсов. Мы, собственно, об этом и говорили. Но магами не рождаются, ими становятся. Может быть, и придется решать какой-то очень сложный, заковыристый вопрос. Или тот, который, знаете, как уравнение с одними неизвестностями. Или неизвестными, так будет сказать правильно. Но вам, видимо, возможно это решить. Нам судьба не дает ничего, что мы не можем как и пережить, так и для себя решить. И вот предыдущая эта карта говорит как раз о том, что что-то стабилизируется. Может быть, и вы столкнетесь с манипуляторами все-таки по этой карте. Идет и манипуляция определенная. Но и, знаете, это и ваша возможность даже в сложных ситуациях договориться. Когда вы, мои дорогие, отстраиваете свое благополучие, и вам это нравится намного больше, чем какая-то прежняя история. Третий знак судьбы. Ну вот даже я не стяну дополнительных карт. Карта Солнца. Вы знаете, в колоде Таро вообще присутствуют две карты выбора правильного направления. И Солнце это на более короткий период. 6-8 месяцев. Берите вот такую дистанцию. С чем вы теперь в сентябре определитесь? Для вас будет продолжено в течение как минимум полугода, то есть с заходом на 2026 год. Вторая карта выбора правильного направления – это звезда, лет на 10-20, но, видимо, вы пока живете моментом тех задач, которые вам нужно именно теперь, какой-то баланс установить. И Марс в весах, мои дорогие, это знаете для чего? Вы ведь дипломаты, вы как раз вот эту дипломатию, может быть, прежде использовали на то, чтобы вокруг было тихо или царила какая-то всеобщая гармония. Мои дорогие, ваша задача в вашу душу, чтобы было больше гармонии, чтобы было гармонии в вашей жизни больше и где-то больше взаимопонимания и больше грошей. Больше денег, мои дорогие, правда, или решение каких-то таких злободневных, насущных задач, которые в конечном итоге тоже складывают благополучие. И это все то, на что вы решитесь или что вы пересмотрите. Вот этот праздник жизни, победа и праздник должно быть продолжено как минимум в течение 6-8 месяцев. А дальше посмотрим. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые весы. Я благодарю за ваши волшебные комментарии, за то, что вы смотрите мои видео. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.